Хотите, я расскажу вам настоящую историю? Тоже такой на самом деле сиреноголовый. Еще в детстве мне рассказывали байки про него, когда я ездила в лагеря или ходила с друзьями погулять. Неужели это все выдумка? А вот и нет. Сиреноголовый — это человек, который выжил после взрыва ядерного реактора в Чернобыле. Он знал, что будет взрыв, и хотел с помощью громкоговорителей предупредить как можно больше людей. Но он не успел и упал на землю. А громкоговорители и деревья срослись с ним в нечто единое. Из-за этого всего он стал страшным 12-метровым монстром, про которого теперь знает каждый ребенок в детском лагере. Он ничего не видит, а лишь заманивает людей своими мелодиями. Про кого же мне рассказать еще? Напишите, пожалуйста, в комментариях.